Очень важна э, полная поддержка нашей сборной, наших ребят, нашего тренерского штаба. А с нашей стороны мы всегда готовы для журналистов и для наших болельщиков сделать все, чтобы э, их возможности и их эмоции были максимально переданы нашей сборной. Спасибо большое. В марте состоятся две встречи. Одна у Одессе с Кипром и в Киеве с Уильцем. Вот, Потом мы планировали еще значит, конец ноября, конец декабря, что была просьба украинского штаба, чтобы чемпионат Украины закончился значит, пораньше. Чтобы мы 19 мая уже значит, имели возможность собраться вместе, провести восстановительный сбор, чтобы ребята значит, с семьями пообщались где-то недельку и отдохнули там значит, в районе значит, морей. Вот. Ну и значит, начать уже сбор непосредственно к отборочным, вернее, не отборочным, значит, а групповым турниру уже. Вот, где значит, запланировано значит, также три игры. Значит. административный штаб ведет эту, эту работу. Есть уже кандидаты, они, вы им можете значит, задать вопрос, и ответить уже более, более точно. Вот, потому что там, очень много значит, различных нюансов. А в проживания также значит, уже было принято решение. Там немножко э, хотим изменить. То сначала значит, мы хотели значит, восстановительный сбор провести в Турции, значит, а, в какой смысле его там проводить, когда можно там провести рядом. Недалеко от того места, где мы будем проводить основные значит, сборы. Ну, вот, так что в этом плане и будет вестись значит, работа полноценной будет финальной части. Во-первых, изменилось очень много. Тогда, когда мне предложили принять сборную Украины, я считал что я не был готов, во-первых, у меня не было образования, во-первых, не, не прошло вообще никакого времени после того, как я закончил свою карьеру. Поэтому это было личное мое решение в тот момент отказаться. Сегодня я чувствую, что у меня есть определенное образование, и э, я закончил все дипломы. Поэтому сегодня есть возможность начинать, пробовать себя. И я принял решение сделать это. Что изменилось в моем в моей жизни? У меня добавилось еще два сына после этого времени. <соединяющие> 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 да. А, конечно, с игроками общался я и поддерживал отношения всегда. Ну, естественно, мы значит, беседовали с ним. Вот, оппозиция у меня была, есть и будет. Со своих помощников я никогда не увольнял. Не увольняю и увольнять не буду. Спасибо. Спасибо. Спасибо.